Две бабочки. Чё надо Давайте сделать? я Две разберусь. бабочки. Это упражнение. Две бабочки. А, я понял. Это ищи. Пипец. Я ложи, туда не уже. Прыгай, где? Давай, вот так. Две бабочки. И потом еще. И вот так соедини ноги. Так. Так я не умею. Попробуй. Давай, ты вот так. Там две бабочки, только все. Диана, да? Сколько? Все, давайте. Сейчас кто тянет? Бумажку убирайте сразу, чтобы не путать. Диана, если что, это... Егор четвертый тянет. Это вот сам. Нет. Тебе надо Цыпа. Это твои? на Ой. цыпочках. На цыпочках покукарякать 30 раз. 30 раз на цыпочках кукарекай. Так, кукарекуй 30 раз. Кукарик. Давай, Диана. Хотя бы 30 раз. Считаем. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И ходи. Все, прокукарекала. Теперь кто третий тянет вообще? Егор четвертый. Я. Влад третий. Он сам себе задание пишет. Давай-ка я перемешаю. О, сколько на тебе комаров, кошмар на ногах. Ой, чесаться будете. Лето нас Ладно, 30 раз присесть выпало, 15. да? А, 15, класс 30. Это самая легкая. А потом Максим. Потом Егор, потом я. Напшикала их от комаров. Потом Егор. Приседай, приседай. Я после Влада. Четвертый идет Егор. А, Егор, да. А я самый последний. Поздравляю вас. Все, теперь Егор. Егор. Ща, бери. Так, одну сюда бери. Ну вытаскивай, какой взял. Что там? 10 раз отжаться. Отжимайся. Это моя! Это которую я не умею отжимать. Отжимайся. коленках. Что это? Че? Кто надо? Зачем? Там покачаться. Давайте я попшикаю. У тебя волшебный стол. Съезжай. Комары съедят тебя. Вот они вот тут. Закрывай глазки. Закрывай. 3, 9. Егор-то так отжимается. Ну, так коллега учится. Ну, теперь Максим. Так, Мася. Ой, Симпсона бимби мое. Что ты блин? Давайте мое кто-нибудь. Подтянись 3 раза. Подтянись 3 раза. Давай. Подтянись 3 раза. Иди подтягивайся. Это будет. А, никто ж не сказал на каком. Отмазался, да? Я подтянулся. Теперь давай. Мать, тебя отожми 3 раза. А теперь кто тянет? Теперь Леха тянет. И, Отжмись 3 раза. теперь Леха тянет, а потом ты, да? Нет, я сейчас. Ты последний же. Да. Сейчас Шалабим ходит на мое знание. Диана потянулась 5 раз. Кто-нибудь мое вытянет? О, это мое. Давай читай. Артем. Залезь на крышу и 10 раз громко крикни: я лечу на Луну, я космонавт. Лезь на крышу. Громко кричи 10 раз: я лечу на Луну, я космонавт. Егор, отойди, Артем залезет. Егор, тихо, Артем делает. Я лечу на Луну, я космонавт. Это надо кричать. Надо кричать и не говорить. На Луну, я космонавт. Я лечу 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 на Луну, я космонавт. Еще 2. Громко. Я лечу на Луну, я космонавт. Охрипнешь. Я лечу на Луну, космонавт. Я лечу на Луну. Я космонавт. Молодец, Слава. Я лечу на Луну, я космонавт. Охрипните. А, Леха еще, да? Да, он первый. Еще по 2 раза нам. А, Лешка первый делал. Там еще остались задания же. Да, еще 2 каждому. Там еще куча осталось. Ну, тяните. Нате, которая вытянула... А, на, держи, Артем, которая вытянула, потом перемешайте их. Давай.
Это задание, что задание? Это я писал. 5 раз? 5 раз отжаться. Это не я. Это я. Кто писал? Я. Да. Это по книжке. Поджаться. Сами написали, сами не могут разобрать, что написали. Алекс говорит, а кто мне побежала? О, пока мальчишки играют, я, наверное, смету это все. Это средненькая. Смотри. Мама. Конечно, 10 раз отжаться. отпрыгивая. Здесь клумбочки все прополола. О, прям на цветы упали. Вонючка это. Трава от комаров. Костя где-то едет, может уже наполовину пути до Ачинска доехал с Красноярска. Завтра, наверное, на смену. Не, наверное, на смену. Это мое. Алло, давайте как-нибудь. Мы с Алексой дома. Сейчас, пока она у меня кушает, я поскладываю вещи. Что поскладываю, что поглажу. И надо еще одну стирку закинуть. А то у нас дожди обещают. Завтра весь день ливень. Где дождь, ливень. Мальчишки на улице. Алекса есть, как раз успею вещи сложить. Ну, погладить, может, завтра поглажу. Вроде бы без грозы. Вперед показывала гроза, потом без грозы. Дети все играют, балуются. Со своими заданиями, молодцы. Развлекают друг друга. Вот бумажку кинули. Сейчас буду ругаться прям. Что бумажки по двору кидают. Ладно, сейчас стирку заброшу. Вышли на улицу, они уже тут самолеты придумали на оценки. На баллы. Десяточка. Макс, десяточка. Зайдите во двор и достаньте. Так, по забору. Зайдите во двор спокойно и достаньте. Скажите, что самолетик перелетел. Влад. Теперь я. Сейчас посыпятся эти дрова вместе с твоими ногами. Слышишь? Ой, пацаны. Смотри. Нифига у тебя. Давай, смотри. Что-то вас всех тянет туда, в кусты. Сейчас я буду. Так, покажи мне. А кто сейчас кидал? Артем. Пошла за самолетиком. Сейчас я, смотри на меня. Я тебя укусну. Сейчас я хорошо кину. Давай. Смотри, Егор. Красавчик ты наш. Красавчик ты наш. И вниз. Сглазили. Тебе Надежда Давыдовна написала: Егор, привет, ты классный. Так и застеснялся и убежал. Ты не так делай. Да, ой, дети мои. Все, застеснялся, да? Вы меня уже достали, я хочу покачаться один. А где бумагу? Леша, алло, Застеснялся. а где твой старый самолет? А ты привет не хочешь сказать? Привет. Кого? Владик, вот там. А где Алекса? Доча! Куда она уже убежала у меня? Пойдем в магазин сходим, а то у нас дожди передают ночью и ливень. Надо в магазин сходить и во дворе убраться. Все поскладывать. Ой, чую, бумажки у меня зацветут. Ой, зацветут бумажки во дворе. Алекса, где ты? А ты почему убежала? Пошли в магазин. Пошли в магазин. Она может здорово идет. Кто? Том. А что она-то пойдет? Дома. Мы с тобой пошли. Кого сейчас? Мороженое. Что мороженое? Золотистое такое. Золотистое ты съел? Да? Я другое купила. Кстати, Давайте. позавчера или Вчера. когда тебя не было, я съел твое мороженое, мама разрешила Влад забыл полное. съесть. Я разрешила Егору. Мы с Алексой сходили в магазин, смотрите, какая туча прет. Так что давайте, ребята, все дружненько уберем велосипеды в дровяник. Погуляю. Погуляй. Велосипеды, мячи, давайте приберем игрушки. Минуток погулять. Ну погуляйте, туча пока он далеко еще. Ау, камень прям в ногу. Мам, сейчас
Ну еще нету, скоро подойдет, вон уже где туча. Прибрали мы во дворе, велосипеды в гараже, игрушки на месте, мячи в дровянике. Все, да? Вот где-то через час, через 2 часа или через несколько минут там или ночью вообще пойдут. Ну, что, пойдемте домой? Длится. Пошлите домой. Давайте погуляем. Комаров кормить хочешь? Мама, смотри. У тебя вкусная помадка, да? Кто там? Мама, смотри. Мам, Артем? А он домой уже пошел. Время уже к 8 доходит, без 28 время. Егорка, закройся заодно. Потому что на улицу не пойдем. Дверь закрой на щеколду. Пойдем, дочь. Пошли. это же и качалась. Ну давай я тебя покачаю, пойдем домой. Мы даже пакет еще домой не заносили, вон стоят. Ходили в магазин, купили. Взяла, Даша смеется, продавец. Что, говорит, тебе только одну помидорку, один огурец? Говорю, да у меня дома там есть еще помидоры с огурцом. Говорю, просто говорю, не хватает на сладкое. Не знаю, взяла попробовать такие сосисочки, называется, сейчас скажу, сибирятам ребятам. Стоит 355, либо 382, не помню. Такие Просто- маленькие. Ну, просто взяла попробовать. Вкусные нет, мне нравится вообще Микояновский. Но мы не стали в другой магазин заходить, хлеба взяла, потому что завтра, возможно, мы не пойдем никуда, если дождь будет. 3 бананчика, больше не стала брать, потому что они у нас чернеют, и приходится доедать кому? Всем по одному. Маме. Я не буду. Яблочки закончились. И взяла вон чупа-чупсы. Кока-кольные. Че? Я чуть не кушаю. Ты что таки не кушаешь? Да. Так, пакет убираем. Возьму с собой 2. Куда с собой? Я всякий. чупики не кушаю, но с собой 2 возьму, да? Всякие. Ой, что-то мне кажется до сих пор, что в волосах где-нибудь в лицо лезут комары. Кошмар. Это для меня. Есть просто кола. Это упало, чупа-чупс упал. А есть кола ваниль. Да? У меня стирка стирается. Развешиваю, чтобы сохло. Я выходные светлые закинула. М? Такие вот только. Такие выбрала? Ну что ты грызть? Всю помадку съела. Зубки сломаешь. Там будет все. Папа у нас где-то уже в Ачинске. Мы с Алексой дома посуду помыли, убрали там, вынесли мусор, да? Там Сару накормили, но она еще кушает, вон. Забудка у нее там, кастрюля ее. Да? Сильно. Подожди, доча. Это сильно? Тучи у нас, ну, страшно. Это сильно? Страшно, чтобы ты сильно качалась. Нет, я сильно не боюсь. Что-то пахнет таким паленым, не понять чем. Шашлыки. Не знаю. Я думала, тучи еще будут страшнее. Но нет, растянулись, а вдалеке были прям вообще чернота. Ну, к утру обещают дождик. Давай маленько покачаемся и домой, хорошо? Маме еще догладить надо. Костя только приехал домой, начало 10-го у нас. Ё-моё, приехал на такси, газель оставил там возле магазина. Ё-моё, говорит, забыл карточку свою в газели. А без карточки никуда. Сейчас заведет и поедет за карточкой, да? Только приехал. Весь день за рулем. Как-то дым какая-то стоит, или печки все топят, что ли. Там топится, там топится. Что ты, Сарка, не погулять, надо тоже погода восстановится, Сару отпустить. И сидит в будке там. Сара. Ничего, моя красота лохматая. Линяет. А, линяешь? Ой, линяешь. Ой, линяешь, красота. Надо тоже отпустить ее погулять. Ну, не сегодня. Когда дома все будем с Костей. И на улице гулять будем. Чтобы сторожить ее, а то опять убежит куда-нибудь. Потом лови ее. Да? Уйди, Господи. Воды налила, покормила. Скулит. Гулять хочет.
О, Кавушки трогаю, газели не трогаю. А, здесь там карточка? чек? Нет, чек. Фу, комаров сколько, ужас. А? Комары вон, лошади, блин. Ладно, поехал, быстро заберу. Ладно, ехайте. Пошла я детей ко сну готовить. Костя ему рассказывает, как в Ачинске, говорит, там тополь, говорит, с корнем, говорит, просто вырвало, когда вот эта гроза была. Там много их. Вырвало их. И где-то возле Ачинска, да? Это перед Ачинском или после Ачинска? Что? Ну, ты говорил, лес просто, говорит, После поваленный Ачинска. лежит. Кошмар. Ачинска. Я говорю, представляешь, говорю, если бы до нас, не дай бог, такой ветер бы дошел. Натворил бы делов вообще конкретно. Это где же я видел? А, это ты мне показывал, да, в Вайбере? Снимали, где там деревню разнесло. Ну, Это и где? по новостям показывали про Да? эту деревню. А что за район? Деревня? Дзержинский район, Кемеровская область. Ну, смотрю, там эти сруб разваленный, где там окна повышибленные, дома, крыши все. Ой, что, вещи развешивала, надо спать ложиться. Егор сегодня с Ладом ходили на футбол. Говорит, что мне теперь понравилось, я теперь буду с Ладом постоянно ходить. Научили его в только футбол это играть. Нет, ну, сейчас только через несколько дней пройдет, моя нога сегодня подвернул ногу. Ехал на Владимирке, ездил, подвернул ногу, да. Говорит, понравилось. У старшаков там мяч отбирал или отбивал. Да? Так, ну-ка подними. Намного Такой старше, типа никто не видит, раз-раз ногой в угол запнул. намного старше Беспалево. человека. Я уже нормально играю. Ну, сейчас на площадку будете ходить, Вот там я, же тоже кажется, будете мама, ходить на вот я, стадион и кажется, будете знаю, футбол за чего гонять. она у меня подвернулась. Это, кажется, когда, помнишь, я отбил ногой. Да почему из-за этого? Так мне влетело сильно. Чем? Великом? Ну, может, ногу потянул. Или мышцу. когда там еще и ради я вот так взял, меня прибило. Да не из-за Прибила этого его. в футболе. Ай, Ты на велике где-то это подвернул. Да. что замазалась? Иди сюда. Все время не Иди бил, покажи. и только все время начал там. А, ну, переоденем. Че, Мазик? Доела мороженое? Ты еще не доела. Ну, вообще-то, Доедай, я спать не будем умею. ложиться, ага. Ты сейчас уже врешь. Блин, ты ему говоришь, что я... Не говоришь, что ты... Дайте мне посидеть. В этот раз... Тебе посидеть. Сейчас, Ланька, давайте скажем всем пока. Чтобы Да? пока до новых встреч. Всем пока-пока, до новых встреч. Всем пока-пока. Ай-яй-яй-яй, Егор всегда говорит 2 раза. Я 2 раза не повторяю, да? Я повторяю, я путаю уже.